Лающий кашель. Откуда он берется? Многие мамы наверняка знают, что такое стеноз, когда у ребенка сильный лающий кашель и охриплый голос. С чем вообще это связано? Связано это с поражением гортани. А гортань– это тот орган, где находятся голосовые связки. Поэтому, собственно говоря, и нарушается звукоизвлечение. В частности, на голосовых связках происходит воспаление, они утолщаются, происходит отек, и они ближе располагаются друг к другу, в результате чего вот такой голос образуется. Для того, чтобы снизить отек гортани, мы используем ингаляции. Подпишись и ставь лайк.